Вот так русская штангистка Татьяна Каширина из города Ногинск завоевывает олимпийскую медаль на 30-х Олимпийских играх в Лондоне. Затем торжественная встреча спортсменки по прилету в Россию. Заслуженная медаль занимает почетное место на стене в небольшой спальной комнате 21-летней тяжелоатлетки. 30-е Олимпийские игры, Лондон, 2012. Это мое серебро. Всего лишь килограммчик не хватило до желтенькой, яркой. Где по соседству красуются и другие, стоит заметить многочисленные награды Тани. Здесь медали уже чемпионата мира. На стене все растянуты. Живет Каширина в скромной однушке в пятиэтажном панельном доме Ногинска. Каждое ее утро начинается не с тренировки, а с общения с пушистым Масиком. Так зовут ее преданного Йорка. Голос! Умница. Служить. Служить. Умница. И только после прогулки с Масиком олимпийская призерка отправляется в спортзал, где ее всегда радушно встречает строгий тренер Владимир Станиславович Краснов. Мы с ним уже работаем, пошел 11-й год с апреля. Все благодаря ему, результаты, планы, все. Золотой тренер. На самом деле, он мне как второй отец. Первая Олимпиада, и завоевать любую медаль, будь то бронза, серебро, это большой успех. То есть ваши надежды оправдались? Да, оправдались. И я доволен, и Татьяна, я думаю, довольна. Суровый тренерский взгляд, и Таня отправляется к штанге. Здесь мой помост. Вот моя штанга, на которой идет вся подготовка именно к моим стартам. Старый зал не блещет новейшими спортивными снарядами и первоклассным ремонтом. Время здесь будто бы остановилось еще в 80-е годы прошлого столетия. У нас тут уже все старенькое. Я даже не знаю, с каких времен, но вот полам, например, лет 40, уже 30 точно. То есть здесь нужен капитальный ремонт. Вот. Мы надеемся, все. Но Татьяна убеждена, что такие условия не помеха для результата. Ведь она все свои тренировки с детства проводит в этом зале, с этими закаленными временем штангами. Мне не мешает тренироваться такие условия. То есть меня все устраивает. Главное, чтобы был помост штанга. Живет Каширина от соревнования к соревнованию. Времени на личную жизнь, она признается, пока не хватает. Максимум поход с подружками в кафе или в кинотеатр. У меня уже сил элементарно на гулянке не остается. Несмотря на то, что в Ногинске тяжелоатлетка настоящая знаменитость, звездой себя она не считает. Я обычный человек, я себя ни в коем случае, Я вот езжу, допустим, на маршрутке, на автобусах, я себя ни в коем случае не выделяю. Сейчас в планах чемпионки мира, Европы и олимпийской призерки новые победы. Главное – это здоровье и вера в себя. И тогда желтенькая медаль, так Татьяна называет золотую награду, непременно окажется у нее на шее. Александра Куцевол, Артем Ласточкин. Про новости.